Пришли сюда, почему? Потому что по поводу чего? По поводу разгона шацкими в мирной акции студентов, которых, которых он разогнал с помощью своих тетушек, которые были в балаклавах и прикрывались флагом правого сектора. Получается, ему не интересны, ни схемы Анисимова, а, не разворовывания ЖКХ, а по, а по разгону Майдана ни один тетушка не наказан. А, Скажи, пожалуйста, а было открыто какое-то криминальное проваждение? Вы подавали вообще заявление в милицию на то, что здесь произошло? Нет, никто не подавал. А почему? Ну, это ниже нашего достоинства. Где-то а, возле... а? вот здесь, где-то, да чучело ну, петушки как бы вот, вот, вот Попробуйте реанимировать, может он живой еще. Давайте поменем нашего прокурора. А могут это быть сидеть в прокуратуре, чтобы мы не У нас есть вопросы, которые желательно ответить в Сейчас мы пытаемся сейчас вызвать представителя прокуратуры для того, чтобы задать ему вопросы, которые нас, скажем так, беспокоят. Шацкого сейчас на месте нет, вот, по заявлениям представителей прокуратуры. Из руководства, ну скажем так, они после того, когда произошла вот эта процедура с со, сожжением Чучела, Шацкого, ну, скажем так, переживают они, ну и, может быть, опасаясь за свое здоровье, не желают выходить. Пожор! Пожор, сука!